Миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунта запретивший, даже разговаривает на русском языке, только, только думать, что не запретили, это будет как раз очень большим преступлением. Ну що болотяні вирішили почати все спочатку? Знову кричать про цілі так званої СВО, та навіть придумають нові рішенням, повним рішенням. Вот тайтіх цілей спеціальної войни операції є створення єдиного. Союзного государства Росії України і Білорусі, чому Лавров, Путін та всі інші кремлівські роти заговорили про так звану буферну зону защиту рускоязичних і союзнічське государство, розкажу вам я, Анастасія Наріцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Та почнемо ми з приємних для нас новин. Начнем мы тоже с дичи, к сожалению, такой уже при, привычный для нас за последние годы. У киевских бандитов, видимо, какой-то истерический припадок, потому что они вторые сутки вот заканчиваются, как они пытаются нас заваливать просто дронами, в частности, вот накануне на Москву очень много летело, вообще общее число уничтоженных беспилотников перевалило вот за эти пару дней уже за три сотни. Насправді загальна кількість безпілотників, які атакували Росію впродовж останніх трьох днів, переважала вже за сім сотень сімсот п'ятдесят, якщо бути точною. Це найдовша і наймасованіша атака після відмови Путіна від припинення вогню. Але Кремль це, мабуть, влаштовує застой. Хочеться діжухи. продолжается массированный налет вражеских беспилотников на территорию России. Уже вторые сутки идут, по-моему, если не третьи. Я, честно говоря, устал уже считать их. Пропагандисты втомилися від войны, а россиянам вже не подобається так звана СВО. Ну, бо ж треба сидіти у підвалі. Не очень круто, нам не нравится. Нам очень сильно не нравится. Всю неделю просидели в подвале. Каждое утро, каждую ночь просто будет. кидають Це така двіжуха була у Липецькій області. Двіжувалося там так, що завод «Енергія» припинив свою роботу. А це найбільше підприємство в Росії, що спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, зокрема для кабів, іскандерів, крилатих ракет морського базування та ракетно-артилерійських комплексів. Летить ще Летити один. Літіти ще. Ще. І давай акцію. Свет туши! Туши свет! Да-да-да, уже их уже десять штук пролетело. Теперь только заработало Летит. Бачите, росіяни навіть не приховують своєї радості. Всього за останні три дні під ударами були щонайменше 15 регіонів Росії та тимчасово окупований Крим. Зафіксовано прильоти по військових заводах, затримано сотні авіарейсів, а це величезні економічні збитки. Та й руски залишились без мобільного інтернету. В аэропортах, в частности во Внуково и Шереметьево, находятся сотни пассажиров, которые уже сутки не могут улететь. А дело в том, что работает план «Ковер», его объявляют из-за вот этих атак беспилотников. При этом, естественно, Москвой дело не ограничивалось. Вражеские дроны пытались атаковать всю территорию Центральной России. В Туле два человека пострадали после попадания дрона в жилую пятиэтажку. В Брянской области один человек погиб. в связі з угрози безпеці власті зразу нескольких регіонів, от на карті ми показали, прийняли рішення Вірна граничити действия мобільного інтернету. Ну що сказати, СВО йде по плану. Все більше росіян облаштовують місця в підвалах. А тим часом Путін розповідає, як же страждають прикордонні регіони Росії. Начинаем со срочных новостей. Путин прямо сейчас проводит совещание с членами правительства. Президент назвал террористическими методами, которые используют ВСУ и иностранные наемники. Боевики намеренно наносят удары по жилым домам, гражданскому транспорту, сельхозтехнике и каретам скорой помощи. Армия России прямо сейчас решает задачу создания буферной зоны на границе с Украиной. Работа йде наши бойцы активно подавляют огневые точки противника, рассказал верховный главнокомандующий. Путін, мабуть, хоче, щоб ці регіони страждали ще більше, тому що знову цей старий хворий на всю голову бункерний дід заявив про якусь буферну зону. Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет. Така заява свідчить, що Росія точно не збирається завершувати війну, Ба більше терорист Путін офіційно заявив про намір окупувати нові території України. Просто подав це під соусом створення так званої буферної зони безпеки вздовж кордону з Україною. Цю зону планують створити для Курської, Брянської та Білгородської областей, які межують із нашими Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. Санитарная зона или буферная зона, которую говорил наш президент, это зона, которая будет создаваться вдоль границ Курской и Белгородской областей. затронет с той стороны Черниговскую, Сумскую, Харьковскую области в том числе. И величина этой буферной зоны, которую, кстати, наш президент не называл, она будет сделана таким образом, чтобы максимально обезопасить наших граждан от тех террористических атак, которые сейчас демонстрирует кирилловский режим. Ведь ставка на террористическую войну, она же была озвучена не только украинской стороной, но и британцами предварительно. Для чего это делается? Считается, что когда развязывается террористическая война, то вот эти террористические акты приводят к тому, что в стране, против которой она ведется, начинается дестабилизация внутренней обстановки, недоверие властям, недоверие вооруженным силам и так далее, и так далее. За счет этого можно что-то там внутри сотворить какую-нибудь революцию, государственный переворот и таким образом как говорится, своего противника, против которого воюешь, привести, как говорится, обнулить. Но здесь у нас действует все с точностью наоборот. Все террористические атаки, которые ведет киевский режим руками своих боевиков и оружием, которое ему поставляет европейский партнер, приводят к обратному результату. Наше общество сплачивается. Как ваше общество сплачивается, видно даже по ваших же пропагандистских разговорах. Бо поки дни, рассказывают про воевать до последнего, Инши уже кажут, что пора заканчивать специальную военную операцию. Нужно как можно скорее заканчивать. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Дело идет к тому, что в течение какого-то обозримого периода я лично считаю, что этот период вряд ли будет превышать э, нескольких месяцев, полугода, может быть, менее. Скоріше, військові дії будуть установлені. А війни устав мир. і, звісно, не можна сказати, що ми всім довольні результатами. Але те, що хочуть окупанти, якусь там буферну зону чи щось інше, не означає, що так буде. Керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко нагадав, що про буферну зону російський диктатор каже не вперше. Торішня його подібна заява лишилася порожньою. Ну як санітарна зона почала утворюватися, але не з того боку. Противник захворів е, рубежі Курської області, границю Росії. Пофігу, все, всем пофігу. Ну, власті, де ви є? Де знаходитесь? Де знаходитесь? по чому ситуація не змінюється? по чому людям не бісняєте? Нині ж Путін демонструє, що не хоче припиняти вогонь і не збирається. Він справді готує наступ на Харківщині та Сумщині. Крім того, у ході літньо осінньої наступальної кампанії російські окупанти планують зосередити основні зусилля на захопленні всієї території Луганської та Донецької областей у їхніх адміністративних кордонах. Не просто ж так вони замінили командувача сухопутних військ. Министр обороны Андрей Белоусов представил нового главнокомандующего сухопутными войсками героя России генерал-полковника Андрея Мордвичева. Как отметил Белоусов, в ходе спецоперации на Украине Мордвичев раскрыл талант военачальника. Это опытный боевой офицер, за плечами которого руководство войсками группировки «Центр». Под его командованием были освобождены Авдеевка, а в 22 году он руководил операцией по освобождению Мариуполя. Зміна командувача це ще один доказ того, що Росія не збирається припиняти війну. Цей Мордвічев відомий своїми м'ясними штурмами. Йому 49 років. На початку повномасштабного вторгнення командував частинами 8-ї армії Південного військового округу, які зруйнували та окупували Маріуполь. А також штурмували завод Азовсталь, де ховалися українські військові та мирні жителі. Крім цього, пропагандисти відносять до його успіхів захоплення Авдіївки на Донеччині, місто, яке також стерте з лиця землі. Деякі задблогери, до речі, негативно відгукувалися про тактику Мордвічева. Його активно критикували за 16 тисяч безповоротних втрат під час штурму Авдіївки. Тобто Україна тільки промежутчини етап? Так, да, звісно, це тільки затока Все же говорят о мире, там все давайте вот там последний там очередной шанс в Ватикане там, но все все говорят о мире. Но исходя даже из вашего репортажа готовятся они вообще не к миру. Абсолютно. Не то что не к миру готовятся, они настолько наращивают свой военный потенциал, что говорить о том, что сейчас какие-то будут мирные Деговорінності вообще из области з області фантасти. Росія планує захоплювати все більше територій. Вони навіть не соромляться прямо про це казати. Ба більше влаштовують цілі спектаклі, щоб путіну було легше обґрунтувати свій напад. Що мовляв, це не я так хочу, це мене попросили. Ось, наприклад, 20 травня терорист їздив на Курщину, зустрічався там з волонтерами та керівництвом муніципалітетів. Тоді голова Глушковського району Павло Залатарьов попросив Путіна створити буферну зону в Сумській області. Диктатор запитав, якої ж глибини має бути ця зона, і Залатарьов уточнив, що Росія повинна захопити цитую, принаймні суми, і натякнув, що РФ має бути більшою. Суммы должны быть наши. Курдиевский район, это был наш Курский. Они сейчас нападают от нас. Ну о чем И мы не можем жить вот это вот, как на полуострове. У нас должно быть побольше. Хотя бы сумма это вот правильно. Но я думаю так. И с вами, как главнокомандующим, мы ее победим, однозначно. Поэтому, поэтому, Александр не он говорит, он тоже не хочет все побольше. Путин как бы показывает этим визитом, что да, мир возможен. Мир возможен тогда, когда будут выполнены условия России. Мир возможен тогда, когда ни одного оккупанта не останется на территории Российской Федерации. А вот здесь запятая. Но если вы не пойдете на наши условия, тогда послушайте вопрос, который был задан по поводу Сумской области. Вот вдумайтесь, ведь когда президент шутит, то всегда нужно понимать, что в шутках Путина всегда надо видеть, что там шутка, а что там не шутка. Когда ему был задан вопрос, а там же был еще сопровождение, этот человек, который задал вопрос, он сказал, что прилегающая часть Сумской области ⁇ это в прошлом Курск. Когда-то это была Российская Федерация, тогда, когда они провели эту чудовищную границу в Беловежье, да? Это была Россия, там жили русские люди. Да и вообще, Сурская область – это абсолютно часть России, историческая Россия, часть Советского Союза. Что? Историческая часть России? Часть Советского Союза? Вы помните, какие в них сейчас методички? Бо цей Третьяков не перший, кто рассказывает про СРСР. Вот с днями радник Путина Кобяков целиком серьезно заявил, что Радянский Союз еще юридично существует, а война с Украиной – это, внутренний конфликт. Если съезд народных депутатов, он же съезд Совета в втором году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическое была нарушена процедура, то, получается, юридический СССР существует. Так говорят специалисты конституционного права. И уж совершенно странным с правовой точки зрения выглядит Беловежское мероприятие, случившееся 8 декабря 1991 года, аккуратно кануне подписания нового союзного договора. Этот акт позже ратифицировали Верховные Советы РСФСР, УССР, БССР, а это вообще не в их компетенции. Ну, якщо СССР не распущен, то логически з правовой точки зрения получается, що український кризис – це внутрішній процес. Ось ця абсурдна заява насправді дуже важлива. Вона показує головне бажання Росії відродити радянський союз і відповідно продовжувати окупацію не лише України. Вони напередодні навіть назвали нову ціль так званої СВО. Ну от я много разів говорив. безусловно, решением, полным решением вот, этой, вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир – русский. Юрий Долгорукий – русский. Значит, Ярослав Мудрый русский, и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир. Иначе ну, мы можем и страну не сохранить. Для, для решения этих задач и достижения этих целей, безусловно, нужна мощная, хорошо обученная, хорошо вооруженная армия. И, безусловно, военно-патриотическое воспитание нашей молодежи. И не только молодежи. Зачем? Зачастую нас молодь проявляють більше патріотизму, ніж вот люди е, за 40. Цікаво, що цей член комітету держдуми з оборони Соболєв каже, що путінський режим покладається лише на молодих, тобто на тих, хто народився за Путіна, навчався за Путіна і, мабуть, повинен вмерти за Путіна. А ось ті, кому за 30, вони встигли спробувати згубного впливу загніваючого запада, тому вони не люблять і не шанують Росію. А може тому, що нема за що любити? Но все це серйозні речі. они подошли к определенной черте. Это показывает и демонстрирует всем нам в очередной раз простой факт. Владимиру Путину наплевать на любые мирные инициативы, на любой Ватикан, на Папу Римского и на всех остальных. У Владимира Путина в голове и у его окружения, у его ястребов от Патрушева до Сечина, только одно в голове – дальнейшая война. Война для власти, война для воссоздания Советского Союза, и это идея фикс. И он от этой идеи отказываться не собирается. В, этом, в этой ситуации поможет только одно. Не волшебная пилюля, не холодильник профессора Соловья. Поможет исключительно только одно. Уход Прямой уход диктатора А та власті не дано. Росіяни хочуть повністю захопити всю Україну. Ну або ж зробити нас маріонетковою державою на чолі з другим Лукашенком чи, прости господи, Януковичем. Не просто так останніми днями прямо полилися заяви про защиту рускоязичних українців і прихожан московської церкви. Ось послухайте Лаврова. Ми е, не можемо залишити людей Под, под властью того режима, который сейчас там находится. И если правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они э, рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае. На территории Украины, которая вот за пределами конституционных границ Российской Федерации, миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под Началом хунта запретівший, навіть розговалювати на рускому язику. Только, только думать, що не запретили. Это будет э, буде якраз очень большим приступленням. Ці всі божевільні висловлювання варто сприймати серйозно. Вони реально вважають, що там, де лунає російська мова, це їхня територія. І це ж не просто так вони кажуть. Це мова і про Суми, і про Дніпро, Одесу, Київ, і навіть естонську нарву. Тому те, кому какая разница, послухайте наступное. Речь идет о чем? О том, чтобы изменился сам характер того государства украинского, которое останется. Чтобы оно перестало быть украинско-центричным, таким вот националистическим и не таким русофобским. В этом случае, если это удастся, то можно будет принять целый комплекс законов, создать определенные органы, которые в средствах массовой информации, образования и прочем будут контролировать э, право для русского языка. Кстати, вот хочу заметить, что 25 год, май месяц, и все равно настойчиво говорят: да посмотрите, русский язык везде, везде, везде. Это что же за интересно за независимость? Что это за национальный язык, на котором никто не разговаривает на Украине? То есть, очевидно, что его, этот язык. Он Потому что был про него говорят, что он самый сложный язык в мире, что украинцы нет, нет. не могут нет. его выучить за 30 лет независимости. Я тут недавно зашел на несколько часов в Германию. Так. Да, и просто я во Франции был прям совсем на границе, там перед мост Зашел в Германию. И, да, и я просто зашел ну, в Германию. Ну. И визуально, ну совершенно по-другому, во Франции украинцев мало. Там вот этот миллион украинских бюджетов, он чувствуется, просто компаниями стоят. И я, не выдавая себя, стал подходить и слушать, значит, о чем они говорят. Хорошо, что они телевизор не Компании было, ну, так вот, через 10-12. Ни одна не говорила по-украински. Просто вопрос языка, но это то, на чем базируется а территория. Правильно, да. но так наша безопасность да, будет зависеть от да. того, какие мысли, на каком Нельзя языке они там будут Путин прагнает, чтобы Украина полностью припылила свои существование. Само тому он и усиливает свои нарративы, ескалює и висуває все новые и новые условия. Он не хочет мира. Вы же заметили, что первые причиной войны каждый раз они... Какие-то, ну вот они расширяются и расширяются. Сначала они говорили о демилитаризации, о деницификации. Потом они вспомнили о том, что у Украины слишком большая армия. Потом они стали говорить о том, что Украина не должна вступать в НАТО. Теперь они пришли к русской православной церкви, к русскому языку. Дальше о чем они будут говорить? Угу. То есть они выкатывают огромное количество ультиматумов. І не хотять вообще йти ні на які компроміси, ні на які договоренності, ні вести переговори. о чом то тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, Дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.